На подпольной арене не платят за победу? Что это за шутка такая? Расти над собой и становиться только сильнее. Это бред какой-то. Но, Космо, отсутствие призовых — это как-то... Это уже слишком. Слушайте, взгляните на бойцов. Вам от их рож не становится как-то не по себе? Эй, ты чего? Твоя правда. На вид они сильные, но... Да нет, я о том парне позади, видите? Вон он. Думаю, он просто дурачок, и все. Этот японский бандюк уебан, походу у него кишка не тонкая. Долго будешь кривляться? Столько же, сколько этот говнюк. Какой я мужик, если уступлю ему? Дух у них крепкий. А? Молодняк переполняет сила. Я был бы рад взять их под свое крыло.